Привет, мои хорошие. Давайте посмотрим, что на пороге, что стучит в ваш дом. Что стучит в ваш дом. Не забываем про энергообмен, ставим лайк, чтобы отблагодарить меня за работу. И пишите комментарии, если принимаете расклад. Что на пороге? Карта рыбы. На пороге богатый улов. На пороге деньги, поступление хороших денежных средств. Какие-то, может быть, удачные переговоры. Карта клевер. Действительно удача. Удача и карта луны. Смотрите, даже я их больше и не буду вытаскивать. Какое-то общение, либо известие, весточка. Это хорошее. Это может касаться денег. Переговоров может с работодателем. Вот. Ну, не важно, откуда придут деньги, главное, что они придут. Карта клевер и карта луна. Жизнь полная, на пороге удача, на пороге полнолуния. Это жизнь полная, скажите, всего прямо у вас. Это еще и о расцвете женской энергии. Если меня девочки смотрят, да, о расцвете женской энергии. Тут же может быть укрепление здоровья какие-то, может быть, если вы собирались делать какие-то процедуры, либо же операции, здесь тоже по карте дерева улучшение здоровья идет, либо же создание семьи, то есть деньги, удача и полная луна. И кто-то еще на пороге ждет известия и получит хорошее известие, счастливая карта. Да будет так.